Ну, строится. Я являюсь данным главным инженером проекта ⁇ Правобережная транспортная развязка у моста Патона ⁇ который киевляне знают, строится сегодня. Сроки достаточно сжаты. Ну, на нас сроки. Ну, там... предполагаем, что в марте месяце объект ведется в эксплуатацию. Да, в марте месяце этого следующего года ведется в эксплуатацию. Достаточно серьезный, сложный объект. При, без закрытия движения по основным направлениям, то есть мост Патона и набережная на Днепрянское шоссе, где потоки транспорта достигают 70-80 тысяч, тысяч в сутки, без закрытия движения строители, конечно, герои да, строят этот объект. Очень сложный объект. Не говоря о том, что узел, где сосредоточена масса сетей и инженерных коммуникаций, которые требуют в связи со строительством выноса, перекладки и так далее и тому подобное. Ну, и сама развязка достаточно интересная, если будет необходимость, я скажу, как в принципе, потому что развязка достаточно сложная. Ну да, расскажите нам, ласка, да. в чем складность и в чем утика этой развязки? Наверное, это первая такая первая такая развязка вот именно такого типа мы его условно назвали. Это в Штатах, в Европе достаточно давно ну, применяется Да. Раз... да. Угу. Это практически можно сказать трехуровневая развязка. Два основных направления и третье распределительное кольцо для транспортных потоков, которые совершают маневры. Левые-правые повороты. Просто практика показывает, что те транспортные развязки в городах, в городе, так называемый полный клеверный лист, автомобилисты хорошо знают, uh -huh. что такое клеверный лист. В городских условиях из-за стесненности, из-за величины потоков, клеверные листы у нас, к сожалению, не работают. Там есть так называемая зона переплетения потоков потоки переплетаются достаточно мощные эти зоны как правило в городе недостаточных параметров геометрических я имею в виду длина зоны переплетения uh -huh. поэтому если вы по городу обратили внимание на клеверные листы у нас достаточно тяжело работают uh -huh. и хочешь не хочешь рано или поздно приходится вот например Клеверные листы, проспект Победы, Воздухофлотский проспект, появляются на ушах так называемых светофорные объекты. То так, есть так. вынуждены ставить светофорные так, объекты. И светофоры, в принципе, при гарном маневровании и распределении потоков да, ну, мают боты. Просто да, конечно, да. Это уже вынужденная мера. Uh -huh. и, как говорится, такие потоки сливаться не могут. Их надо регулировать уже жестким регулированием, как светофорный объект. Uh -huh. Одним из этих проблем было еще на, вот, на правобережном э, клеверном листе uh -huh. у моста Патона. Э, ведь э, по основным направлениям потоки должны... Пропускная способность перегонов достаточная достаточно для того, чтобы такие потоки пропускать. Ну, вы казали, 80 тысяч да, автомобилей да, за год. Проблемы возникали из-за того, что потоки э, относительно э, незначительные по сравнению с прямыми. Э, uh -huh. При совершении маневра они вливались, не могли влиться в такой мощный прямой поток. И они накапливались на ушах, хвост этого потока выходил на основную проезжую часть, и там создавало помехи, и от этого возникали все проблемы.